Что там грязно, Кристина? Грязно. Что у тебя за палочка такая, Кристина, интересная? Для маникюра. Палочка для маникюра. Палочки для маникюра помогают нам с детейлингом, да? С клинингом. Вот такими палочками мы работаем в труднодоступных местах. Это называется эстетика. Без этого, к сожалению, никак. И иногда даже без скальпелей, да, Кристина? Я, кстати, на складе тебе скальпель нашел. Да, я потом тебе подарю его. Я когда работал мастером по химчистке, у меня скальпель был. Мы слезали с ковролина, с плотного ворса, очень аккуратненько, так нежно, жвачки, слаймы, которые уже совсем застарелые были. И потом реставрация.